Вики и Ники в день рождения. Жизнь начинается из зернышка. Две вишенки чисты, нежны, две капли светлые, два солнышка весною были рождены. Одни бегут, а время тихое, всему живущему во след, и милым внучкам Вики с Никой уже по 9 полных лет. И жить торопятся, и пламенно взрослеют. Боже, помоги! Надела Вика туфли мамины, а Ника влезла в сапоги. И я предчувствую заранее такой забавный поворот. Назначит Ника часть свидания, но Вика под часы придет. Еще наплачутся, ой, лишеньки, мальчишки глазками скользя. Ведь Вика с Никой, что вишенки, их отличить совсем нельзя. Премного радости и бодрости желает внучкам ихний дед. Они в таком серьезном возрасте, им на двоих 18 лет. Вперед, вперед, дела немалые вас ждут среди жизненной весны. Ведь вы, мои цветочки алые, в начале мая рождены.